Всем привет, всем привет! Посмотрите, какая я чумазая, я в белом свитере, чищу сажу в печке уже 4-й день. Разбираю потихонечку печку. Вчера целый день Рождество я не праздную, я знаю, что все празднуют, все поздравляли. Кому успела, ответила. Сидела с севшим телефоном. Ну, зато можете позавидовать. Я сидела с камином, такая вся. Ого-го! Как все приличные люди. Рождество, камин и все такое. Потому что печка у меня не топится. И сейчас я ее разбираю по кирпичику. Уже не знаю, какой день пошел. Уже, в общем... Ну, камин меня пока спасает. До 12-14 он мне натапливает. И, в общем-то, мы с ним дружимся и даже греем с ним чайничек. И чайничек даже закипает быстрее, чем на печке. Вот такой у меня творится хаос. Вот, примерно по 2-3 кирпичика в день я вытаскиваю потихонечку, прочищаю. И сегодня у меня вот такой вот день, форс-мажор. Ой, в общем, я стучала, изучала эти дымоходы, изучала. И кирпичи вытащила не там, абсолютно не там. Промахнулась немножко, в общем, так что продолжаю вытаскивать дальше. Весело, мне понравилось. Если бы лето, я бы сейчас всю печку разобрала целиком. Ой, слушайте, наверное, надо стать печником. Пойти к кому-нибудь в ученики. В общем, вот с такой дырочкой я сейчас борюсь. Буду разбирать, сколько разберу. Ну, и там уж как пойдет. Посмотрим. Ну, это уже все. Уже все, я уже дошла до низа печки. Начала я прочищать сверху. Не знаю, правильно ли это или неправильно, но... Уже повытаскивала кирпичики везде и попрочистила уже везде. А она все равно не топится. И вот последний шанс ей даю. Это все. Я уже дошла до низа. Ну, посмотрим. Посмотрим, как пойдет дело. Ну что, печка, готовься, я иду. Раннее утро. Мы замерзли с Кремси, проснулись. Вот, топим печку. Вот такой вот у нас тут... Дымовальчик стоит. Кремси, не дергай. Красота. Оранжевый такой рассвет. Все кругом такое беленькое-беленькое. Сосны, елки, березки. Такая снежная сказка. Все очень твердое от мороза. Вот, ну ничего. Мы пока... Ну, в доме так еще 10-12 держится. Нормально. Так что встали мы пораньше. Топим сегодня. Сейчас затопили камин. И собираемся еще немножечко кирпичей повытаскивать из печки. И, может быть, к обеду получится у нас нормальная протопка. Вот. То, что мы начали вчера, у нас, в принципе, благополучно, нормально так все заделалось хорошо. Кирпичей, наверное, штучек 6 я вчера вытащила, прочистила, поменяла. И, возможно, сегодня у меня есть еще один на примете. Подозрительный кирпич. Вот им-то сейчас после прогулки и займусь. Да, Кремуська? Да, сейчас пойдем писать и какать. Печка печкой. Так что мы ее тлеть напихали сейчас. Она сейчас у нас там тлеет и разогревает потихонечку. На улице у нас 22 градуса сейчас мороза. И коровки привезли сено. Сейчас мы разгружаем сено. 3 тонны. Сено очень хорошее. Коровка довольна. Довольна и предыдущей партией, и этой. Так что сейчас мы все, несмотря на мороз, нам всем очень-очень жарко. Вот в таких вот кипах сено приезжает. И оно очень-очень зелененькое. Хотя на вид, на видео, если смотреть, кажется, что сереньким, но это, наверное, цветопередача такая. Сено очень хорошенькое, сухонькое, рыхленькое. Красота. Конечно, мы выбрали самый морозный день для привоза сена. Самый-самый морозный. Фух. Ну, надеемся, что разгорячимся и успеем чаю напиться, а не простыть после такой разгрузки-погрузки. Так, сено мы разгрузили. Видите, как у нас погода? Мороз, все белое, очень красиво. Все блестит, тишина, покой. И тут я обнаружила, что у нас
В мороз цветочки без снега остались. Как раз вокруг дома высаживали клумбочки весной. Сейчас экстренно, пока не остыло после разгрузки, экстренно сейчас накидаю сюда снежку, чтобы им теплее зимовалось. В общем, как видите, у меня электричество, значит, я нахожусь сейчас на зарядке телефона. Итак, пошел третий день. Сено мы разгрузили, но так как разгружали сено, мне светового дня не хватило, и печечкой я не стала заниматься дальше. Сейчас она у меня находится в режиме такого тления, такого полутления, полугорения такого. Но не до конца я все ее разобрала, не до конца все перечистила. И кто бы знал, если бы кто-нибудь хоть раньше рассказал, что кирпич, когда вынимаешь, можно эту же глину, в общем, которая раствор вот этот вот между кирпичиками, что ее можно опять размочить и опять же на место затолкать. Вот, я думала, она, типа как раствор цемента, когда делаешь с песком, то есть она застывает, как-то запекается потом от жары, и все, и становится типа кирпичом. В общем, если бы это было раньше знала, я бы вообще переделала бы всю печку, всю бы разобрала, заново размочила, заново бы сложила, потому что очень толстые швы, и мне бы этой разобранной печки хватило бы на все швы оставшиеся. Вот. И что еще? Сегодня еще я узнала, что печку нужно чистить и разбирать сверху, а я начала снизу разбирать кирпичики и чистить. В общем, как раз я не дочистила чуть-чуть верха. Чем тоже займусь, займусь, скорее всего, через неделю, потому что пока топится печка, пусть топится. Пока не дымит, пусть топится и греет, потому что у меня сегодня произошло очень веселое событие. Мне его было не снять, у меня севший был телефон совсем. У меня рухнул камин. Представляете, везение, он рухнул, когда я была дома. Вот бы он рухнул, когда меня не было дома. В общем, пришлось сразу брать головешки, перекладывать все в печку вручную, перчатками, там, всем совком, всем чем угодно. Вот, так что завтра сниму вам, как у меня рухнул камин, и как теперь кирпичи кругом валяются, там, и как... Вот, Илюху самой, может, возьму помогать, не знаю, будет, не будет, или в школу завтра, наверное. Завтра, наверное, в школу всем. Да, всем в школу. Вот. Так что у меня весело, у меня рухнул камин. Еще одно замечательное событие. У меня замерз колодец. У меня хороший, глубокий колодец. Ниже, не знаю, черты промерзания, там, раза в 3, наверное. Не знаю, метров, может быть. Ой, по-моему, 5 колец, по-моему. Таких, наверное, 1,5-метровых или каких-то там. В общем, он замерз сегодня, я теперь без воды еще. У нас где-то 25 градусов мороза. И мы ждем тепла. Мы ждем потепления. В общем, 25 нас не устраивает, нам холодно. Ничего, печечка пока ничего справляется. Где-то до 14 я за целый день натапливаю. И вполне уже совсем закаленная девчонка. Вот на такой веселой ноте буду с вами прощаться. Ставьте нам лайки, пожалуйста. Подписывайтесь. И до завтра.